В общем, ничего не придумал лучше, как разобрать, точнее распилить всю эту байду. Что я тут обнаружил? Поршень, внешняя часть, вот такая вот говнопружинка и стопорное кольцо, которое я располовинил удачно болгаркой. Стопорное кольцо было вот здесь. Правда, точно не знаю где, скорее всего, вот тут вот где-то. Может быть, здесь. Смысл какой? Вот эта говнина была собрана вот так. И получается, вот этот стопорок, колечко несчастное, вот здесь вот должно замыкаться. Вот здесь видно зубчики. То есть пружина эту хрень выдавливает, и оно должно фиксироваться вот в этих вот несчастных канавках. Насколько они ничтожно малы, тут как бы и так видно. То есть ни о чем вообще. То есть он не фиксируется. И получается, что вот эта вот хрень ни хрена не натягивала цепочку. Из-за этого все болталось. Вот и все. И вот это... А, нет, это старый корпус. Новый натяжок, походу, такой же. И вот что-то я как-то даже не знаю. Не хочу я, наверное, ставить вот эту говнину обратно в машину, чтобы потом так же мучиться. Наверное, надо искать какой-то другой натяжитель. Может быть, от более старых версий. Или, может быть, вообще от каких-то других машин подходит. С нормальной гребенкой, которая фиксируется, а не с вот этим вот говном.